Кот, который умел петь. Жил-был кот, который умел петь и пел вечерами для своей знакомой кошки. Но его знакомая кошка не обращала на него никакого внимания, не выходила гулять, а целыми вечерами сидела и смотрела телевизор. Тогда кот решил сам спеть по телевизору. Он пришел на телевидение петь, но ему там сказали: мы с хвостами не берем. Кот сказал: это пара пустяков. Он зашел за угол, подвязал хвост к поясу и снова пришел на телевидение. Но на телевидении ему опять сказали: с какой стати у вас лицо полосатое? На экране это будет выглядеть странно. Все подумают, что это у них телевизоры испортились. Кот сказал: и это пара пустяков. Снова зашел за угол, подтерся о белую стену и стал белым, как стена. Но на телевидении ему опять сказали: что это еще за меховые варежки у вас? Тогда кот разозлился и сказал: меховые варежки, а вот это вы видели? И высунул свои длинные острые когти. Ему сказали: ну знаете что, с такими когтями на телевидении вообще опять не берем. Всего вам хорошего. Кот тогда сказал: а я вам все же телевидение тогда испорчу. Он залез на телевизионную вышку и стал оттуда кричать: мяу, мяу, фряу. И все передачи с телевидения стали путаться. Но зрители терпеливо сидели и смотрели. А кот кричал все громче. Из-за этого все еще более перепуталось. И диктора показали вверх ногами. Но зрители терпеливо сидели и смотрели. Только головы перевернули так, чтобы было видно перевернутое изображение. В том числе это сделала и котова знакомая кошка. А кот прыгал-бегал по телевизионной вышке, и передачи из-за этого стали не только перевернутые, но и перекошенными. Но зрители терпеливо сидели и смотрели. Только в ответ перекосились, чтобы удобнее было смотреть перекошенное изображение. И котова знакомая кошка, тоже вся бедная, перекосилась. Но затем кот задел на вышке лапой какое-то хитросплетение. И телевизоры испортились и погасли. И все тогда вышли гулять на улицу. И котова знакомая кошка тоже вышла погулять со своей перекошенной внешностью. Кот увидел это с высоты, спрыгнул, подошел к ней и сказал: гуляете. И они стали гулять вдвоем. И тут-то уж кот спел ей все свои песни, какие хотел.